Домир Олійник, це керівник психологічної служби головного управління державної служби надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області. Доброго вам ранку! ранку. ви домовлялися поговорити про. Правила надання першої психологічної допомоги. І, чесно кажучи, для мене це була ну, якась така новина, бо Откровення. Тобто я знаю, що таке перша медична допомога, і буває ще перша е, психологічна допомога. А, да, бывает, так, ми чаще сталкивалися з поняттям первомедицинської допомоги. Але в житті буває так, що взяти чоловіка, який не вміє плавати, тонеть, кто приходит к нему на помощь. Да? То есть э, далеко не те спасатели, которые могут там находиться, потому что это уходит время, а первые, кто могут ему оказать эту помощь. Точно так же и в нашем направлении уже давно появилось понятие первой психологической помощи и понятие, наверное, экстренной психологической помощи. Э, согласно Кодекса гражданской защиты, статьи 38, прописано, что за Психологическую защиту населения отвечает именно Государственная служба чрезвычайных ситуаций. И главная миссия, которая возложена на нее, это... Уменьшення емоціональної нагрузки після тих травмуючих ситуацій, які случилися з населенням посії чи в ситуацій, якою ані будь-яка надзвичайна ситуація може потребувати от першої психологічної допомоги. Людина тонула її врятували. Їй потрібна допомога, чи там в когось почалася пожежа, пожежу загасили. їй потрібна психологічна допомога після того, чи під час того, коли її надають в від тих ситуацій, като. Которые случаются. Одна ситуация никогда не похожа на другую, но часто именно нашими подразделениями разворачиваются пункты помощи, в которых находится пункт экстренной психологической помощи, где находятся психологи. Это прежде всего те события, которые связаны с гибелью людей, когда люди находятся в состоянии горя. Это события, которые связаны с травмуванням большого количества людей, Вы можете посмотреть посмотрети когда происходит то же самое ДТП, когда взрыв газа и многие другие события, связанные с чрезвычайными ситуациями. Обязательно наши спасатели оказывают помощь. в тому числі і роботи психології государственної служби дівчата ситуації. Тобто, людина, якщо десь вона отримала якийсь психологічний стрес під час під, ну, під час якоїсь надзвичайної ситуації, то вона може шукати. Вас для того, щоб отримати психологічну допомогу, щоб заспокоїтися, становиться питання, хто оказує першу психологічну допомогу. Тобто це може... находиться тот человек, который это и сотрудники социальных служб да. могут оказать эту помощь, и психологи, и педагоги. То есть в зависимости от той ситуации, которая у нас а, случается. Если взять а, с, на сегодняшний момент, мы очень часто наша регион, а, при Государственной службе чрезвычайных ситуаций находится региональный штаб по, по работе с переселенцами. А, на сегодняшний день наша область приняла очень большое количество людей, более 61 одного человека, переселенцев. И э, очень многие из этих людей действительно требуют первой психологической помощи. Но эта психологическая помощь, она как бы включает многие аспекты, которые нужны нужны. Первое, наверное, это что человеку надо. Ежедневно приходя в региональный штаб то есть и работая с переселенцами, задаешь вопрос, почему они здесь оказались. Буквально вчера, перед тем, как быть на эфире у вас, то есть тех людей, которые пребывали, спрашивал, для чего, почему они выбирают именно Запорожскую область. Большинство из них называли то, что именно здесь находятся родственники, здесь очень спокойно по сравнению с другими регионами. Поэтому они выбирают именно Запорожскую область. На сегодняшний момент в Запорожской области у нас работает модульный транзитный городок, в котором именно силами города мы готовы принять 554 человека. И туда мы поселяем те категории, которые наиболее нуждаются в этом социально незащищенной категории. Оплата за проживание в этом городке составляет порядка 150 гривен в месяц. На месяц, да. месяц. А ей правила надо, ну а если не мая там ретивнка, если не моя соцслужбы порядок, есть правила на доня первой психологической помощи. Конечно. Что это за правила? А, первое, что мы должны определить категорию, кто в этом нуждается. А, нуждается человек прежде всего каких категорий? Это дети, которые могут оказаться без взрослых это люди с ограниченными какими-то своими возможностями. То есть это могут быть инвалиды, имеют физические какие-то проблемы здоровья. Это инвалиды, которые могут иметь инвалидность психическую. Вы значили далее, что делаем? В плане оказания психологической помощи, первое, что мы должны подойти к человеку. Человек, мы должны установить то пространство, на котором мы с ним можем общаться. Ком то есть, не, не, да, да, конечно. И со всеми людьми можно, как говорится, оказывать помощь. Если от человека исходит какая-то агрессия, если от человека исходит какой-то негатив, не каждый человек первой встречный может ему оказать. То есть действительно здесь может потребоваться психологическая помощь именно специалиста. После того, как вы установите контакт, прежде всего стоит узнать, откуда этот человек и почему он здесь оказался. У нас были, попадались инвалиды, да, которые а, имели инвалидность вообще слепых людей, просто угу. завозили в нашу область и оставляли самих. Угу. Оставляли людей, которые имели инвалидность, то есть они переходили только с помощью инвалидной коляски их тоже привозили в запорожье оставляли и дальше уже Далее, решали. Зону после того как ничего. мы устанавливаем зону комфорта дальше мы выясняем те проблемы с которыми люди к нам пришли что человеку в данном случае необходимо он что он ищет то есть его потребности это потребность в расселении надо или нет это вопросы социальной помощи то есть ему какая социальная помощь что он ожидает то есть он иногда сюда попадает без копейки денег то есть ему необходимо дальше как-то жить. Это зачастую были люди, которые там день-два вообще ничего не ели. То есть возможность каким-то образом подключить организации благотворительные и Красный Крест в плане оказания помощи одеждой, едой. После этого переходили к социальным вопросам, которые необходимо было Сказать. то есть куда человек должен пойти в пенсионный фонд, обратиться в социальную службу обратиться того, на все и после войти? заканчивается, если э, эти вопросы еще остаются что-то неразрешенное, то есть остается э, травма человека полученная э, в зоне пребывания, то есть э, война она само собой как бы негативно оказывает угу. влияние. Если человек нуждается именно в психологической, то подключаются профессионалы, психологи, психиатры, то есть да, з'ясовують, що саме її травмували, яким чином витис. У нас есть масса организации госучден благотворительных волонтерів, которые подключаются к работе с этим человеком, с внутренними его проблемами, с травмой. Дякуємо. Відпускаємо вас виконувати свої безпосередні обов'язки, надавати психологічні дня. І дай Боже, щоб ніколи не случалося ваше. Дай Боже трав... не тільки нам, а ще й усім телеглядачам. Попереду